Всем привет! Вот хочу показать, как у меня работает GSM сигнализация. Здесь у меня находится сотовый телефон обычная мыльница старенькая Alcatel. Она дает сигнал мне на сотовый телефон. Как это работает? Ну вот я выключаю машину. У меня ключ зажигания. Выключаю машину. Беру телефон с козырька. Вот сейчас покажу, как это. Громкость убавлю. Беру телефон с козырька. Вот теперь открываю дверь. Выхожу из машины типа. Теперь закрываю дверь. Вот сейчас мне телефон должен позвонить и сказать, что все работает, все нормально, что деньги на телефоне как бы есть. Вот. Машина мне звонит. Вот, и встает сама под охрану. А закрываю машину я уже штатным ключом. Вот как-то так. Всем пока.